Ну вот, на этот раз снова у нас корейский автопром G4KD Kia Sportage 3. Там превью заканчиваем с азетом. Ну вот, двигатель холодный. Сейчас посмотрим, как он там у нас работает весело. Так, мне все равно, сколько на ней хозяев. У нас автомат, передний привод. Заводим. Мотор еще холодный пока. Вот такой у нас пробег. Пробег честный. Никто не скидывал. В это охотно верится, потому что это не Toyota. Это там плюс-минус 200 тысяч, не увидишь даже. Вот так мотор работает до ремонта. Сейчас чуть-чуть прогреется. Пока на паузу поставлю. И покажу. Так примерно работает. Еще не прогрелся. Подождем, как прогреется. Что у нас тут? Тяжело, поэтому судить где-нибудь 600 там с небольшим оборотиков. Так, 262. Посмотреть сколько. Так, ну, трубу там надо заварить, конечно. Все работает. Так, глушу. Так, все шланг закидываю и... Так, ну а это у нас стучит. Даже 100 тысяч нет. Ну вот, так прогрелся наш корейский автопром G4KD. Вентилятор еще не срабатывал. Вот так примерно работает до ремонта. Масло свежее, хозяин сказал. Только что сделал обслуживание, но это не помогло. Kia Sportage. Так, превью собираем, все готово. Приступили мы к этой машинке. Сейчас будем сливать масло. Чистый тазик, потом емкость. Ну, в принципе, еще вот палец подставь. Оно уже такое темненькое. Я бы сказал, сколько-то поработало. Ну, это уже пусть хозяин решает, что тут с ним. Ну, подвесочку я смотрю тут, да, перебрали. Но вот это, конечно, желательно бы их
как-то защитить эти болты, косточки все эти, иначе это все заржавеет потом. Потом опять будет плохо откручиваться. Вот. По поводу вот этих вот соединений, которые загорели так сильно, что что-то мне с трудом верится, что тут такой маленький пробег. Походу его либо какие-то сильные соли, либо его сильно скрутили, этот пробег-то. Как будто тут, не знаю. Так, ну, поставили на слив. Все ловим, короче. Болты выгорели вот до такой до такой степени. Этот-то еще как-то вышел. Этот вот так еле-еле выбиваем. Но это все уже, они там выгорели насмерть, короче. Сейчас будем как-то пытаться. Там вот такая же песня нас ждет. Так, ну вот, повесили моторчик. Сейчас будем разбирать. Так, что у нас с роликами? Так, это тихий, тихий, тихий. Так, генератор. Он тоже тихий. Помпа тихая, следов вроде не видно. Хорошо, отлично. Соответственно, меньше надо будет денег на ремонт. Ну, двигатель-то вообще изумительный прям. Хотя прокладочка тоже уже все, она уже такая не мягкая. Но еще не костяная, но все уже. Цепочка еще натянута. Ну, следы, конечно, износа на этих есть, на зубчиках. Ну, что у нас? Все, разбираем, да? Поддон. Какие-то небольшие исключения есть, но это такие еще не сильные. Вот. Ну, в принципе, тут еще башмачки-то еще хорошие. Походу он реально еще 100 000 километров только прошел. Так, а цепочка? Так, погоди. Цепочка чуть-чуть. Но она, видишь, не так, как на Тойотах, конечно. Надо смотреть на эти. Так, провисает, конечно, она. Посмотрим. Ну, в крайнем случае поменяем. Вот. Так, тут у нас, конечно, уже износик есть. Так, ну вот, что мы видим на шеечках. Уже как бы следы натира есть. Задиры сейчас померяем. Здесь тоже вот на этой шеечке вот видно прям. Так, передние ближе к переду, они уже более-менее такие живые. Так, на впуске тоже есть, надо все мыть, замерять, короче. Ну, сильно, скажем так, еще не фатально. Ну вот, следы уже, конечно, есть. Так, ну все, поднимаю вверх, все. Так, покажи мне клапана. Так. Подожди. Ну, в принципе, такая ровная картинка. Все. Ну вот и поршневая. Так, это мы выкидываем в нашу копилку. Так, что мы тут имеем? 4-й цилиндр. Ого, какие глубокие, слушай. Так. То же самое. То же самое, да? Задирчики. Пошатай. Ну, это, в принципе, пошатайка обыкновенная, да. Все. Так, теперь давай попробуем этот. Ага. Что у нас тут на первом? На первом у нас обычно ничего тут нет, да. Угу. Ну, это обычное дело. Так, как-то так. Так, ну по вкладышам, ну это правда вкладыш разгруженный. Вроде так ничего. Сейчас посмотрим, что на шатуне. Это первый.
тоже ничего. И все бы с ним хорошо. Да только вот задира. Да, вытаскиваем. Так, это у нас крышка коленвала. Первый нормальный, второй там, в принципе, еще нормальный. Вот у нас получается на третьем уже есть задирчики, на четвертом тоже. И на пятом тоже они есть. Так, коленвал надо будет промерять, смотреть, что там с ним. Так, протерли. Это у нас первый шатун, да? В принципе, ничего такой. Так, крышки его. Так. Второй. Ничего такой. Третий. Четвертый. Ну, на взгляд, пока вроде все нормально. Так, теперь что у нас там по задирам? Так, первый поршень. Так, кольцо. Нижнее не шевелится, верхнее шевелится. Так. Здесь тоже ничего такого, нормально, все хорошо. Так, второй цилиндр. Ну, здесь вот откровенные такие задиры на поршне. Кольцо не шевелится, компрессионные шевелятся поршни, эти кольца. Вторая сторона нормальная. Так, здесь у нас эта сторона небольшие задирчики есть, третий поршень, а здесь большие задирчики. Так, четвертый. Тоже небольшие задирчики есть. Ну а здесь большие. Сейчас посмотрим сам блок. Вот весь моторчик. Ну, как обычно, первый цилиндр практически не тронутый. Второй. Это я уже тряпочкой протер. Вот такие тут у нас натиры, задиры. Третий. Четвертый. Сейчас даже попробую нутромером. Так, ну вот, нутромер взял. По самому лучшему цилиндру настроил его. Ну вот, на нолик, да? Вот. Поворачиваем его поперек. Ну, вот в верхней части, допустим, вот. 2,5 соточки. Так, ну, в серединке. Даже чуть меньше 2. Так, здесь 0. Но это ничего. Остальные цилиндры, да? В верхней части тоже почти 0. Там полсотки, грубо говоря, да? Так, это у нас вдоль по оси пальца. 0. 0. А вот сейчас поворачиваем мы. И вот прям слышно. Как тут у нас, это тебе не палец. Ну и что мы видим? 12, да? Вот я где-то даже вот 14 падает. 10, 13. Ну, у меня он, опять же, инструмент сам-то по себе имеет же ширину какую-то. И в эти глубокие риски он не может упасть. То есть здесь даже чуть больше. Так, здесь наверху уже получается 5. Здесь вот так вот идет. Внизу чуть меньше. Ну, такая картина. В третьем цилиндре также. Вот такой вот звук. Не хочу портить инструмент. 11. Вот чуть по... 13, 12. Ну, вот так вот. Второй. Тоже вот такой вот звук у нас получается. Ну, здесь вот 12, 11, там, сейчас кручу, 13, вам, пожалуйста. 10. Ну вот, такой вот эллипс, выработка, износ. Вот и все. Ну вот, на предварительной моечке все. Сейчас
Сейчас будем мыть. Ну вот, с пылу с жару. Вот такой теперь моторчик. Сейчас его обмоем. И в принципе он готов у нас. Так, это у нас задирчики наши чистенькие такие. Вот. Так, это у нас Kia Sportage Москва 710. Расточка блока. Можно? Вот теперь я говорю. Вот он. Задиры. Вот они задиры. Тут взяла, тут взяла. Ну тоже, ну задиры на ту сторону. Ну, бог с ним. Так, это уже Она выйдет, но... 2 десятки сняли. Все равно еще Я ж он. могу микрометром сунуть. Показать. Вон, видишь, полоса вон. Да, вижу, да. Глубокие задирчики-то были. Они видели, что сняли, на маску даже больше 2 десяток сняли. 21 сняли. Всё, а эти еще вот не начинали пока. Тонингование. Так, G4KD, Sportage, Москва, фрезеровочка плоскости. Это все прошло. Блок был не очень-то и кривой. Все отлично. Вот такое качество. Настоящее качество. Вот. Машина называется сейчас Kia, а модель называется в переводе, короче, слесаря не умрите с голоду. Да. Так, что тут? Ну, короче, да, вот такая модель. Вот получается у нас блок G4KD. Такилки еще не струсил пока. Вот он, кондуктор специальный. Так вот под таким направлением будут стоять форсуночки. Сейчас показываю. Вот так вот. Если, ну, тут люфт, понятно, у меня электрод должен быть по толщине такой же. Ну, где-то вот получается примерно центр. Вот так должен смотреть направление. Повторяемость, короче, отверстие там по щупу, пока форсунок нету. 100%. Причем вот на средней она толстая, эта приборка, вон она как сколько до края, да? А на этих вон четко одинаково все, они тонкие.
Стрелять будет все в одну и ту же точку. Головка Г4КД, проверка. Вот у нас получается вот так. И он практически, он может, вообще он, можно сказать, не уходит. Вот. Держи. Отлично. Так, второй цилиндр. Здесь, кстати, у нас еще на 2 болта не прикручено, так что еще, может, туда уходило. Вот так у нас все получается. Замечательно. Так, третий цилиндр. Закрываем. Вот так вот стоит. Давай четвертый. Ну и четвертый цилиндр. Вот. Закрываем. Убираем. Все. Давление стоит. Вообще офигенно все. Так, головка готова. Так. Г4КД Sportage, Москва. Вот. Дозировочка плоскости. До ровного. Это, знаешь, что берет? Это этот, немножко этот герметик проходит. Вон, видишь, мажет. Да. Прошло. В принципе, искривления были минимальны. Вот так вот сюда зеркало. Вот такая у нас поверхность теперь. Вот отражение вот из окна. Вот так делают в Ярцеве. Приезжайте сюда. У меня есть тестер для проверки форсунок перед установкой. Значит, форсунка у нас останавливается. Вот я подал воздух. Это 1,6, 1,7 баров. Ниже она не работает. Это у нее тут уже. Вот так все это дело делается. Сейчас будем каждую так делать и каждую вставлять. Уже заранее проделанная как бы колодец. Ну вот, форсуночки на месте. Все. Идеальная точность, повторяемость. Кондуктору. Вот так они выглядят. Все, дальнейшая сборочка пошла. Ну, вот один из этапов доводки шатунов. Г4КД, коленвал обжат по корням. Вот так он крутится легко. Все, вот, пальчиком буквально этот ключик. Все хорошо.
Так, ну вот, поршневая установлена, обжата. Вот так все это дело происходит. Никаких зык-зыков нету. Все мягенько шелестит. Все, продолжаем. Можно закрывать. Так, ну маслонасос имеет уже такие глубокие царапины, потертости. Не знаю, сейчас по-хорошему, конечно, я бы поменял его. Ну вот, пытаемся шпильку сейчас убрать. Сейчас вот этот нагреватель включаем. Так. Вот так вот. Держать его. Держи. Держи. Включаем. Поближе. Нагревается. Так, что у нас тут? Так. Убирай. Так, давай этот самый. Нет, надо полить воды на нее. Сейчас прокладочка наша. Туда-сюда, туда-сюда. Отлично. Перехватись и выкручивай ее. Все. Она даже и так выкручивается. Ну видишь, вот. Микроволны что делают, да? Ага. Все, отлично. Это все выкидываем. Пальцы аккуратно. Угу. Так, нажимай на крышку. Все. Так, потихонечку начинай первую полностью. О, хоть какой-то тойотовской крови мы тут нальем в корейца. Kia Sportage. Европа плюс. Все, это полностью выливай. А вторую будем смотреть, мерить там. Вторая. Так, ну давай. Пол канистры смело. Так, это так. Потише сделаем. Хорош. Пока. Ну, если что, потом под хозяина был свежий. Поэтому льем его. Зеленый. Давай мы начнем, а потом этот шланг надо будет караулить. Зеленый, да. Это мы его старый поймали. Вот, канистру слили. Сейчас пойдем. Что там, багажник еще какой-то нашли? Был, да? Сейчас
Сейчас как раз будем доливать. Coolstream. Так, ну вот. Смотри, на доливку еще надо будет. Так, одна пока лишняя. Ну вот, и очередной наш, уже, надеюсь, выписанный первый пуск после капиталочки. Kia Sportage, двигатель G4 KD. Так, пока еще без колес. Сейчас коротенький пуск. И потом перегоним уже этот самый. Наденем трубу и вот будет очередной уже момент истины. Очередной уже выздоровевший теперь уже Kia Sportage G4 KD. Первый пуск после капиталочки. Сразу с замером давления. Давай. Вот так вот. Слушай, быстро он заводится вообще. Так, у нас где-то чуть-чуть подсекает там. Так, завелся отлично. Так, ну вот, в принципе, мотор прогрелся. Kia Sportage. Вот такое на нем давление. Вот. У нас там подсекает прокладочка. Сейчас мы это дело устраним. Вот. Просто к тому, что перед тем, как датчик удалить, вернее, наш механический снять, свой родной поставить. Вот такое давление на холостых. Так. Ошибок у нас нет. Это багажник у нас открыт. Все хорошо. Багажник вот, потому что там резина, мы специально не закрывали его. Так. Вот такой ровненький выхлоп. Никакой аритмии нет. Все ровненько и хорошо. Ну вот так работает мотор. Слушай, он вообще тихий, да? 65. Вот я говорю даже, смотри, 80. Разговариваю. Раз, два, три, четыре, пять. А Z так не работает тихо. И EGR. Но он самый тихий такой. Так, ну... Спасибо большое. Да. Так, там машина идет. Ну вот и поехал наш Sportage домой. Так, сейчас там проедет. Все. До свидания. Спасибо. Счастливо. До свидания. Спасибо. Все, до свидания. Так, Владимир, добрый вечер. Вот, наконец-то добрался я, чтобы снять вам отзыв. Сейчас запущу машинку на холодную, покажу вам, послушайте, все как есть. А потом еще добавочное видео, когда прогреется, как стоит. Ну, коротко, значит, с момента капиталки 15 тысяч почти пробежало. 3 раза масло уже менял. Илью Лукойл 5.30. Остановился на нем, выбрал. Есть хорошие контакты. Да и на любой заправке, не паленку можно взять. Так, сейчас за бортом у нас -6. Машина сутки постояла, не заводил. Вот. Средний расход, видите, 8,2 на сотку. Ну, средняя скорость у меня 120-140. Особо не гоняем на ней. Динамика есть, все нормально. Хорошая. И надо обогнать, обгоняем. Все супер. Так, ну что, завожу.
И завелась. Вот так вот на холодненькую работаем. Не знаю, вы, конечно, скажите мне свое мнение по звуку. Вы специалист. Но мне кажется, все нормально, все хорошо. Масло уровень проверяю периодически, все нормально, не уходит, стоит на месте. Доливку не делаю. Так, ну пусть погреется, поработает. Потом на горячую сниму. Так, вторая часть. Вот, собственно говоря, машина погрелась. Так вот работает. Растаяло все. Вот так вот на горяченькую работаем. Ну, собственно говоря, вот так вот, Владимир. Как-то так. Продолжаем полет, дальше наблюдаем.